привет, ребята! Сегодня будем надувать пузырь из слайма. Вот видите, тут даже еда есть. Давай. Слайм большой. Сначала мы делаем его в кружочек, вот так вот, да? Смотрите, потом шмякаем его вот так. Давай. Потом беремся и давайте отходим. Давай, расходимся, давай. Пузырь. Ребята, вы видели это? Вот, ребят, смотрите. Вот тут даже морковка есть. Такая морковочка. Еще раз, да? Да, давай. Кошечек. Только чтобы сами было видно. Сюда чуть-чуть. Ой, я шаговешь. Человек-паук с возвращением. Давайте, берись. Давайте, смотрите. Обалденно, да? Вот, давайте еще раз. Это очень круто, на самом деле. Мы сегодня будем еще делать, давай. Я раньше не любила слайм. Да. И лизуны. Лизуны это говно, вот однозначно. Все. Давайте, слушайте, не наслаждайтесь. Я это сделала с помощью зубной пасты. Вот так. Я спалю сейчас. Опять катаем в кружок. Потом делаем так. В лепешечку его, да? Блин. Вот так. Я не знаю, полдесятого. А что-то ты уже... Подожди, это что-то нацепила что-то или это дырки? Ну нацепила уже, да? Нет, это так, чтобы не потерялось. Давай. Давай. Ребят, смотрите. О, ой, о. Давайте вместе. Вам, надеюсь, это слышно. Давай. Давайте. Надо помедленнее. Да, помедленнее. Может, порвался, Лиза чуть не упала, да? Давайте помедленнее чуть. Давайте, держись. О, нет, у нас не получилось. Сейчас мне глаз промывать. Капать. Ты будешь смотреть, как я капаю, да? Это же жесть, потом глаз открыть. Тихо, все. Давай, отходи. Давай, растягивай. Мы на всю комнату сделали. Да, мы на всю комнату сделали. Давайте, заново. Вы сначала надо растягивать, а потом сделать, да? Я сначала хорошенько возьмем и ставим. Давай. Круто, да? Давайте, слушайте. Вот, давайте. Сейчас мы попытаемся сделать сейчас на третьем месте, на втором и на первом, да? Вот это сейчас будет на третьем месте. Постараемся сделать его не хуже первого. Давай. Вот, похоже на второе место, но это, к сожалению, третье. Видите? Давайте. Давайте. А давайте сейчас сделаем второе. Оно должно быть лучше, чем третье. Давай. Растягиваем. Все, давай. Ну вот это как-то у нас так получилось. Сейчас у нас должно быть первое место. Сейчас будет первое место, надо нам Постараться. Очень хорошо вот так вот растянуть. Да.
сделать. Нет! У нас не получилось это. Ничего. Дизлайк. Ну, ставьте лайк, потому что если будет дизлайк, то мы отпишемся от всех каналов, на которых вы подписаны. Ну, вообще YouTube удалим. Да, вообще. А YouTube нельзя удалить. Не, Можно. У меня можно. Давай. Ребята, смотрите. Ребята, смотрите. Смотрите, наслаждайтесь. И сейчас мы сделаем на прощание самый последний пузырек. Самый лучший, самый большой. Самый лучший, самый большой. У меня падают пряники, так что извиняемся. Самый. Вот так вот сделаем. Попробуем до потолка. Пробуем до потолка. Давайте. Сейчас, давайте беремся. Давай, вот так вот растягивай руками. Сейчас вот самый крутой будет. Вот, ребята, сейчас самый крутой будет. Давай, это силушка. Богатырская. Чего такого можно? Все, давай, быстрее, отпускай. Давай. Давай, растягивай сразу, растягивай. Нет! Он рот открыл. Сейчас опять придется его закатывать. Вот это самое неприятное, да? Давай. Это в камеру. Давай. Еще чуть-чуть. Давай. Растягивай. Еще, давай. Ребята, не удался. Вот сейчас мы постараемся ради вас. Да? Ради вас. Наши пацаниженьки. Вот мы послушали приятные звуки. Теперь превращаем это в лепешку. Давайте. Отходи. Еще, давай. Дырка. Сейчас мы постараемся ради вас. Тихо, можно. Давайте берем быстро. Давайте. Средняя. Давай. Еще. Давай. Еще. Все, давай. Все, давай. Берись. Давай растягивай в сторону, да, вот в сторону. Давай, 1, 2, 3. Шарик какой-то был. Шарик. Что это за шарик? Шарик. Ребята, вы видели? Ребята. Лиза провалилась. Держи это в руках. Ой. Давайте. Ребята, самое последнее на Можно я прощание. сейчас попробую? Ну, давайте на прощание сейчас. Не, подожди, давай. На прощание. Ой, ребята, надеемся, что если мы надуем хороший пузырь, то ставьте этому видео лайк, потому что мы стараемся делать. Если не получимся, будем делать это. Давай. Давай, еще растягивай, еще давай. Опять шарик какой-то. Не смейся. Да. Мы последний раз сейчас сделаем. Марин, посмотри, как мы будем это делать. Смотри. Это очень клево. Да, это очень клево. Давай, только если порвется, будет все заново. Давай. Растягивай еще. Еще. Давай. Ага. Туда. Все на руки. Не надо. Вот. Вот так. Все, давай. Сейчас мы хрустим. Последний раз. И надо... Давай, солнышко. Лиза, выключай съемку. Всем
Друзьями. Мне пора закончить это видео. Пока. Со слаймами. Но походу его... Давай, заключаем руки, надо идти мыть. Обязательно надо. Да. Руки. Обязательно. И обязательно надо... Нам сказали закругляться. Закругляться. Пылесосом сделал наш бабайка. И давайте закругляться. Закругляемся. Давай.